еще одна проблема – это посторонние звуки при движении на скорости. Свист, вой в салоне и так далее. У Жак S5 решается тоже подручными способами. Это проклейка резинки обычной. Вот она идет. Обычная резинка уплотнительная для дверей. На базаре продается. Вот, просто проклеил по периметру дверь. Все. Вот здесь проклеил. И здесь проклеил. И звук прошел.